Всем привет! Сегодня приготовим необычный и очень вкусный суп-пюре. Приготовление максимально простое и быстрое. Сначала подготовим овощи. Лук нарезаем кубиками. Понадобится 1 большая или 2 средних луковицы. Морковь трем на терке. Понадобится 2 морковки среднего размера. Нарезаем 1-2 зубчика чеснока. Кабачок нарезаем кубиками. Вес кабачка примерно 700 грамм. Также можно использовать цукини. Картошку тоже нарезаем кубиками. Для супа понадобится 400 грамм уже очищенной картошки. Берем кастрюлю емкостью 2,5 литра и ставим на огонь. На дно наливаем растительное масло. Кастрюлю желательно использовать с толстым дном. И кладем кусочек сливочного масла для аромата и вкуса. В нагретое масло засыпаем нарезанный лук. Пассируем 3-5 минут на среднем огне. Периодически перемешиваем, чтобы лук не пригорел. Готовим до легкой золотистости. К луку добавляем тертую морковь. Перемешиваем и готовим еще примерно минуту. Сюда же добавляем нарезанный чеснок. Опять перемешиваем и готовим еще 2 минуты. К овощам добавляем подготовленный кабачок. И кладем картошку. Все заливаем водой. Воду не доливаем примерно на 1 см до поверхности овощей в кастрюле. Перемешиваем. Солим по вкусу. Опять немного перемешиваем. Кастрюлю накрываем крышкой и варим овощи 15 минут после закипания воды. Все овощи должны полностью свариться. Все сварилось. Измельчаем приготовленные овощи погруженным блендером в однородную массу. На время пюрирования огонь нужно выключить. Сюда же в кастрюлю наливаем 200 мл сливок. Я использую 15% сливки. Насыпаем 1 чайную ложку молотой сладкой паприки. Перчим черным молотым перцем. Все перемешиваем. Суп доводим до кипения, немного перемешивая, чтобы не перегорел. Кипятим еще около минуты и снимаем с огня. Пучок зелени измельчаем ножом. Суп раскладываем по тарелкам. Сверху украшаем измельченной зеленью. Суп-пюре получается очень нежным, с приятным сливочным вкусом и ароматом. Его можно подавать как горячим, так и холодным. Вторым приготовим очень вкусный суп с плавленным сыром. Этот рецепт отлично подойдет, когда нет времени на готовку. Приготовление максимально простое и быстрое. 1 луковицу нарезаем кубиками. Берем 3-литровую кастрюлю и ставим ее на огонь. На дно наливаем растительное масло. Кладем нарезанный лук. Пассируем лук до золотистости, периодически перемешивая. 1 морковь трем на мелкой терке. Лук немного подзолотился, кладем тертую морковь. Перемешиваем и готовим еще примерно 1-2 минуты. 3-4 картошки нарезаем кубиками. Всего для супа понадобится 400 грамм картофеля. Сюда же в кастрюлю к пассерованным овощам кладем нарезанный картофель.
Наливаем 2 литра воды. Все перемешиваем и варим овощи после закипания воды на небольшом огне примерно 10 минут. Пока варится картофель, 2 плавленых сырка нарезаем кубиками. Всего понадобится 150 грамм сыра. Картофель сварился. Добавляем в суп плавленый сыр. Все перемешиваем до полного растворения сыра. Для супа желательно выбрать качественный сыр, чтобы он растворялся, а не остался комочками. В конце варки в суп добавляем 50 грамм вермишели из твердых сортов пшеницы. Перемешиваем. В суп кладем 1 лавровый лист. Солим примерно половиной столовой ложки соли. Перчим черным молотым перцем. Все перемешиваем. После добавления вермишели и специй ждем, пока суп закипит. Пучок петрушки измельчаем ножом. Подготовленную петрушку добавляем в суп в самом конце. Все перемешиваем и снимаем с огня. Для такого супа отлично подходят сухарики. 2 ломтика хлеба нарезаем кубиками. Подготовленный хлеб кладем на сковороду. Обжариваем сухарики до золотистого цвета, периодически перемешивая. Сухарики готовы. Суп наливаем в тарелку. Главным ингредиентом являются плавленые сырки, которые придают ему кремовую консистенцию и насыщенный вкус. Овощи придают супу более насыщенный вкус и обогащают его питательными веществами. Этот суп сочетает в себе бархатистую нежность плавленного сыра с хрустящими сухариками. По желанию такой суп можно приготовить без добавления вермишели. Обязательно его приготовьте, это очень вкусно, быстро и просто. Третьим приготовим грибной суп-пюре. Если вам надоели уже обычные супы, то обязательно приготовьте такой легкий и ароматный грибной суп. Готовится он очень просто и быстро. Сначала подготовим ингредиенты. 1 луковицу нарезаем кубиками. 1 морковь сначала разрезаем вдоль на 4 части, а затем нарезаем четверть кружочками. 400 грамм уже очищенного картофеля нарезаем небольшими кусочками. На разогретую сковороду с небольшим количеством растительного масла кладем нарезанный лук. Пассируем лук до золотистости. К подзолотившемуся луку добавляем подготовленную морковь. Пассируем еще несколько минут до мягкости морковки. Приготовленную пассировку перекладываем в 4-литровую кастрюлю, в которой будем варить суп. Сюда же кладем нарезанный картофель. Все заливаем 1,5 литрами воды или бульона. Все ставим на огонь и варим после закипания на маленьком огне около 20 минут, до готовности овощей. Пока варятся овощи, подготовим грибы. 300 грамм промытых шампиньонов нарезаем небольшими кубиками. Нарезанные грибы кладем на сухую раскаленную сковороду. Жарим грибы на самом большом огне до испарения всей жидкости. Овощи уже сварились. Снимаем их с огня и пюрируем погружным блендером. Кастрюлю опять ставим на огонь. В пюре кладем подготовленные грибы. Сюда же наливаем 150 мл сливок жирностью 10%. Все солим примерно половиной столовой ложки соли. Кладем лавровый лист.
И насыпаем пол чайной ложки молотой сладкой паприки и щепотку молотого мускатного ореха, черный молотый перец по вкусу. Все перемешиваем. Суп доводим до кипения и кипятим на маленьком огне еще 1-2 минуты. Готовый суп снимаем с огня. При подаче суп посыпаем зеленью. Я посыпала зеленым луком. Суп можно подавать с хлебом или сухариками. Грибной суп получился очень вкусным и ароматным. Приготовить его не составит особого труда. Обязательно приготовьте такой суп, порадуйте своих родных и близких. Если вам понравились такие рецепты приготовления супов, то обязательно ставьте лайк и пишите комментарии. Подписывайтесь на мой канал, чтобы не пропустить новые видео. С вами была Оксана Пашко. Готовьте вкусно, готовьте с удовольствием.